Всем привет, друзья! Сегодня у нас первая прогулка нашего малюсенького, такого миленького щеночечка уже без сопровождения нашего Тайсона. Да, Тайсон? Питбуль Джина 2 месяца. А как же интересно наблюдать, как она знакомится с окружающим миром, друзья. Разглядывает, нюхает, писает, какает, знакомится с людьми. Так что будет очень интересно, не перематываем, смотрим до конца. А если будете перематывать и не поставите лайкосик, питбулька вас сожрет, да? Все, погнали. Только проснулись. Тайсон там облизывается. Джинка за ним наблюдает. Джина. Женечка. Джина. Что, Джина? Она уже тут спрыгивает легко с дивана. Но лучше, конечно, не стоит. Но уже и запрыгивать пытает. Джина, стой. Дай я тебя спущу. Беру его так за шкирняк просто. И пофигу. И спускаю. Иди, беги, сейчас писать пойдет. Шинку он нашел. За диваном завалялась. Думал, куда шина подевалась. А ей нравится. А еще больше нравится вот этот маленький мячик. Джина. Она с ним прям играется. Всю ночь тоже игралась. На кровати его. За диван побежал. Любит она между диванами, под диваном вылазить. Настоящий мышонок. Хомяк. А? Хулиганка. Смотрите, что творит. И все по паркету потекло. Сейчас побежит за тряпочкой. И топтать сейчас будет, топтать. Мышоночек такой, друзья. Он малюсенький. Малюсенький мышоночек. Иди по травке походи. Тазиком погулял, сейчас вот Джинку взял, пускай тоже чуть-чуть привыкает уже к улице. Вот, видите, уже освоилась, побежала. О, молодец, писает. Джинка пописала. Джина. Запуталась с этими поводками. Запуталась. Ай, ты моя хорошая. Во, молодец. Распуталась. Во. Девочка идет. Да. Погладь, погладь. Это мы вот второй день выходим, она еще маленькая, привыкает только. Вот, адаптируемся потихоньку. Знакомится она со всеми. Первый раз вот на снегу. Да, малышка, побежали, побежали. Питбулька. Скажи, а где Тайсон, да? Где Тайсон? Где наш Тайсон? Ай, ты по водичке пробежалась. Так, что там у нас под лавочкой, да? Пошли, Джинка. Так, стой, Джинка. Запуталась. Давай, распутывайся. О, молодец. Скажи, что ты мне надел какой-то дурацкий поводок?
Здрасте, скажи здрасте. Здрасте, здрасте, здрасте. Вот, друзья, видите, на дома он какой-то зеленый, а на улице он светло-шоколадный, красивенький такой щеночек. Ну, пойдем назад. Пойдем назад. Я его лучше здесь отпущу, здесь полянка, пускай побегает лучше. Джина, травку жует, травку. Иди сюда, догоняй, догоняй папку, догоняй папку, молодец. Ай, молодец. Друзья, хвалите щеночка, чтобы он не боялся, чтобы он ему нравилось на улице гулять, тогда она не будет ничего бояться. Ай, ты моя хорошая. Молодец, молодец, Джинка. Иди по травке походи, палочки пожуй, деревья погрызи. Вы любите это дело, да, питбульки? Молодец. По снежку походи, потопти. О, молодец, писать села. Машинки, да, понюхай машинки. Что, страшно, да? И страшно малышу. Страшно малышу. Кто бы нас с Джинкой со стороны поснимал, да, Джинка? Все сам, все от первого лица. А как было бы интересно посмотреть, как папка гуляет с ней со стороны. Да, может быть, покакает, хоть присядет. Травку пожует. Ай, ты моя хорошая. Извозюкалась. Вся грязная, придется тебе стирать дома. О, молодец, что она там делает? Писать села, пописала. Нормально так она уже пописала. Да, Джинка? С поводочком хоть поиграется. Развеселить малышку. Много не будем гулять. Пошли домой. Пошли, пошли. Опять ты запуталась с этим дурацким поводком, да? Джина, пошли. Все, немножечко погуляли. Что-то ей куда-то в кустики хочется. Джина, вылазь оттуда. Ты что там? Перепрыгнешь через забор. Джина. Джина. Пойдем сюда. О, не хочет она сюда. Пойдем туда, куда хочет. Пойдем туда, куда хочет.
Все, пойдем на дорожку, Джин. Все, пошли. Джинка. Вот, ребятки, малышонок осваивается потихоньку. Чуть-чуть вот погуляли, понюхала, побегала. По чуть-чуть будем вот так гулять. Все, сейчас уже домой. Долго гулять не надо. Пускай вот потихонечку машины обнюхивает. Все вот эти вот раздражители, трактора. Люди ходят, пускай смотрят. Да, Джинка? Джина думает, это я, и бежит за ней, наверное, за ним, за человеком. Ну и хорошо, нам все равно в эту сторону. Молодец, Джинка, вперед, вперед. Вот, как видите, она уже бегает. Познакомиться с машинками надо, с такими большими, да? Кто-то там шумит, машина завелась. Все, идем обратно. По тропинкам домой. Смотрите, как она бежит. Уже как питбуль тянет меня, смотрите. Ух, как большой питбуль взрослый. Пошли, Джина, сюда. Домой пойдем. Пошли, пошли. Все, домой, домой бежит она. Домой, домой. Ой, в грязюке извозюкалась. Давай, Джина, барьер. Давай, барьер. Давай, давай, давай. Пошли, пошли. Джина. Ай, молодец. Какая ты умничка, Джинка. Блин, стой. Опять этот гребаный поводок. О, все, пошли. Пошли, пошли. Все, все, домой. Домой, Джина. Все, домой пошли, давай. Залазь. Давай, домой, вперед. Давай, вперед, Джина. Домой. Где Тайсон? Где Тайсон? Давай, залазь. Ты не хочешь домой, что ли? Давай, давай, давай. Оп. Шагай, шагай. Молодец, молодец. Залетай. Давай, давай, не стесняйся. Ой, молодец. Молодец. Ой, испугалась дверь. Шум у меня у нас. Давай, пошли. Джина, давай, заходи. Иди сюда, Джина. Молодец. Давай, давай, не стесняйся. Джина, Джина, на, иди сюда, возьми. Какие-нибудь игрушечки давайте, щеночек, чтобы он не боялся заходить. Давай, вперед. Я просто дверь ногой держу, я бы вперед ушел, она бы тоже побежала. Ну, чуть-чуть вот так сделаем, так лучше не делать. Джина, пошли, давай домой. Где там Тайсон? Давай по лесенкам, вперед, вперед по лесенкам, шагай. Давай, Джинка. Ай, молодец. Вот, друзья, питбуль Джина 2 месяца. Все. Всем спасибо за просмотр, мы поехали домой. Сейчас в лифт и поедем. Ты молодец. Первая такая прогулка самостоятельная, без Тайсона, да. Молодец. Молодец, Джинка. Хвалите щеночка, чтобы прогулка у нее связывалась только с положительными моментами. Играйте по возможности там. Хвалите ее, чтобы она ничего не боялась. Чтобы она бежала на улицу и знала, что на улице с ней будут играть, хвалить. И в лифте, чтобы не боялась. Джина, пошли давай в лифт. Давай, давай. Залетай. Ай, молодец.
Хорошая девочка. Все, сейчас к Тайсону пойдет Джина. Молодец, Джинка, сейчас к Тайсону пойдет. Как ты, Джина, где Тайсон? Давай, давай. Все, она уже поняла, когда она пришла. Тайсон, скажи, как я скучала по тебе. Привет, малыш. Вон она побежала сразу домой. Не хочу домой, скажу, мне понравилось. Тайс, давай домой. Домой. И Джинка за ним, молодец. Ну, друзья, такая вот прогулочка сейчас. И Джинка будет мыться тоже. Ошейник мешает, да, пока не привыкла малышка. Ты же хотела за Тайсоном повторять, купаться. Вот. Теперь будешь тоже мыться. Давай одну лапку, вторую. Стой. Куда, Джинка? Ты куда махнула? Ну-ка, подожди. Подожди. Пузико все грязное у тебя, Джинка. Вот, не суетись. Главное, друзья, чтобы Джина не суетилась, а спокойно стояла, чтобы ей было покомфортнее и чтобы она не боялась. Она почему-то пытается сейчас, наверное, водичка холодноватая. Сейчас тепленькую сделаю. Дина, стоять. На досочку помоем. То ты там нюхала всякую фигню. Вытерем теперь носу малышеньку. Молодец, она такая. Погуляла с папкой. Побегала, молодец. Бесь Тайсона уже такая смелая, освоилась. Давай лапку правую, левую. Теперь давай пузико вытрем тебе. Короче, самое главное, чтобы щенку было прикольно. Вот он играется, поиграйте с ним, ничего страшного. Главное, чтобы он не боялся. Да, Линка, чтобы он не боялся, чтобы собака не боялась. И заодно голову вытерем, сбоку вытерем, ботину вытерем. Ну все, молодец, Линка, иди беги.